Эти красавчики за моей спиной – морские котики. Большинство их видов различаются в основном размерами, а в остальном очень похожи. На лежбище морских котиков, там, где они выбираются на берег, обычно настолько сильно пахнет рыбой, что даже человек способен почувствовать этот запах на расстоянии нескольких километров. Кстати, около половины своей жизни они проводят в воде, а вторую половину на суше. Они так хорошо плавают, что во время охоты могут погружаться на глубину до 200 метров и двигаться со скоростью до 20 км в час.